Здравствуйте, дорогие зрители. Очередная серия по битве зомби. Так, начнем. Ой, что я делаю, что я делаю, что я делаю. Так, начнем. Вот я только что буквально зашел. Ну, давайте нападем. Ну, а что бы и по... А, все, мы уже помогли. Ну, давайте атака. Найти противника. Ну, что у нас тут есть, кто или нет. 30 за него дадут. Вроде сам. Блин, нет вот этих башни, мне это напрягает. Мне вообще это, это напрягает? О, а этот нет. Ну, за него вообще мало дадут, ну, я у него мало, я думаю. как я переживу без него. 15, Так, ладно, что я ссу, в нормальных нападать. Что просто сидеть на этих, на лолах с деревянными этими на него бы я нап... может на это напасть хотя не тут реально ну, я искать где это забор не такой крутой чтоб был, чтобы был хотя тебя бы шанс проломить его М -м -м, вот какой-то ну не хочу я на малых нападать Скажу. Вот. о 18 этих дадут за 100 где бы большая пушечка вот она большая пушечка защищает большую шучку. Ой, не тех отпускаю. Да, да, извините. Все, на них все вышло. Короче, сделаю просто по-русски. сделаем просто по-русски, как я говорю. О, вот и все, капец, этой классной пушечки. И эти мощные. Пора стрельнуть. Бля, шо, он не козявка. Он тут разыгрался уже, я считаю. Гляньте как понял, забор классный. Ну ладно, он перец, блин. Перец, вот я тебе на... Перец, нахер. Домой. О, 18 этих убил. 455, ура, у меня 450 трофея. все вместе танцуем. Ох, поджигатель пятого уровня и метатель третьего. Офигеть, народ, вы это гляньте. Гляньте. Охеренные поджигатели. Э э Супер. Э Ох, класс. Плюс эти поджигатели равно мощные. Так, создать. Создаем 30 штук по плану. Все, я решил, у меня будет всегда вот такая атака. Грабители 30 штук. Да? И что, и толстяки, и все остальное. Все. Вот моя боевая эта. Малина, я не знаю, что мы с алмазами делать, народ. Во-первых, надо лучше. Что-то, блин, еще 10 тысяч не хватает. Ну ладно. До свидания, народ. До свидания.